вечора, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв, програма Гаряча лінія. У студії для вас працює Луїза Єрьоміна. Мої вітання. Гість нашої студії, голова Миколаївської полдержадміністрації Вадим Маріков. Вадим Іванович, добрий вечір. Добрий вечір. Вадим, Иванович, сейчас для Николаевцев, для жителей нашей области остается один насущный проблемный вопрос, один из главных. Это, конечно же, отключение электроэнергии. Будут, будет ли население получать достоверную информацию в отношении графиков отключений и вообще чего нам ждать, к чему, к чему нам быть готовыми? Действительно, за прошедшие недели ну, где-то был такой э, социальный накал со стороны жителей Николаевской области из-за отключения, верного отключения электроэнергии в области. И я прекрасно понимаю людей, потому что сам проживаю в области, мои родители проживают в селе, и знаю, насколько это сложно и насколько это неудобно. Но мы все украинцы должны понимать проблемы нашего государства. Первое ⁇ это боевые действия на территории Украины, которые происходят на Востоке нашей страны, российская агрессия, энергетическая блокада со стороны России. Ну и, соответственно, мы э, должны это также учитывать и идти навстречу. Я понимаю, что есть детские сады, школы, когда также имело место отключение. Я знаю, что даже имело место отключение воинские части. Но мы мгновенно реагировали на эти недоразумения и, соответственно, сразу же приводили все в нормальную норму. Нами проведено ряд совещаний, В областной администрации з руководителями Обленерго з руководителями Южного енерги... Енергосистеми. Вот, с нашим начальником управления инфраструктуры, на... начальником інспекції Державного э, Держенергонагляду в Миколаївської області. для того, чтобы согласовать графики выключения и экономии электроэнергии в Николаевской области. Поверьте, это было очень сложно, потому что необходимо отработать каждый округ, каждый район, каждое село. Для этого необходимо общение непосредственно с главами сельских советов, мэров городов, главами районных администраций, которые предоставляли данные графики и также согласовывали. Есть объекты воинские части, интернаты, детские сады, школы, больницы, лечебные заведения. Горводоканалы, которые не подлегают отключению в нашей области, и мы понимаем, потому что это стратегические объекты, плюс объекты там, где находятся больные, там, где находятся наши дети, постоянное необходимо обогрев, плюс есть электрообогревы в учебных заведениях, поэтому нами принято решение, и данные объекты отключаться не будут. Но все-таки график отключения досогласовываются и буквально в течение нескольких дней должен быть погодженный со стороны всех названных мной управлений и инспекций, также главы РДА для того, чтобы он был утвержден и уже после этого мы сможем его опубликовать наш, нашим гражданам, населению для того, чтобы могли ориентироваться. Я в целом могу уже привести пример. Это допустим, Баштанский, Доманевский, Еланецкий, Первомайский районы, город Николаев, будут отключаться с 8 до 9 утра. Ну и, соответственно, в мегаваттах отключение будет идти по данным, по данным районам. Эта информация будет опубликована вплоть до села, вплоть до, до улиц, которые будут отключаться. Насколько долго это продлится, я не могу сказать, но то, что это не будет 5 дней, 10 дней, это точно. Это затянется на зимний период в связи с проблемой твердого топлива в Украине, в связи с проблемой электроэнергии в Украине и с проблемой газа. Поэтому штаб Николаевской областной администрации работает в постоянном режиме. И я надеюсь, что люди будут оповещены и заранее уже готовятся к верному отключению, которое будет приносить неудобства, но надо терпеть эти неудобства временные. Ну вот, в принципе. Конечно, оповещение это самое главное, потому что, наверное, вот я все понимаю, да. да. В Фейсбуке, наверное, все недовольство, даже не наверное, а точно все недовольство наших телезрителей, конечно, связано с тем, что они ну, действительно они не знают, когда им ждать и сколько времени они пробудут в темноте, когда им ждать этих выключений. Я повторяю то, что это верное отключение не только в Николаевской области, а в целом в стране. И я еще раз говорю о графике, который необходим был для того чтобы проработать с каждым районом, с каждым городом и, соответственно, утвердить уже четырьмя, пятерьмя инстанциями, в том числе районными администрациями, районными советами, город, районными, извините, ресами и городскими ресами. Поэтому ну, затянулось время. Владимир, следующий мой к вам вопрос связан с советом волонтером. Волонтеров, который был создан э, на той неделе, вы подписали распоряжение и при облгосадминистрации он уже официально заработал. Какие задачи стоят перед ним и будет ли найден консенсус в их работе? Ну, рада волонтеров при областной администрации действительно созданный и первый сбор э, в совещательном режиме, которые были приняты кадровые вопросы, прошел 25 ноября этого года. 5 декабря было издано распоряжение, которое подписано о создании совета волонтеров при Николаевской областной администрации. Я считаю, что совет волонтеров очень важен э, не для контроля волонтеров, а для того, чтобы мы как администрация, как государственные органы власти смогли им помогать в проведении совещаний. Ну, например, если необходимы нам сегодня в Николаевской области места для сбора для сбора продуктов питания в супермаркетах. Мы должны, значит, с своей стороны пригласить директоров, собственников супермаркетов, объяснить, почему это делают, какая организация занимается, ну и, соответственно, организовать, помочь организовать процесс нашим волонтерам, которые, на которых сегодня лежит очень большая ответственность и которые сегодня очень много делают для Украины, для наших жителей восточных регионов, для наших бойцов, героев, которые сегодня воюют в зоне боевых действий, поэтому э, эти люди они самоорганизовались э, здесь нет представителей государственной власти, местного самоуправления. Это люди, которые э, вот своей волей судьбы, своей, своим желанием сегодня, патриотизмом помогают нашим ребятам, организовываются, занимаются по непосредственно конкретным направлениям. И, соответственно, голосование проходило в присутствии меня, но определяли кандидатуру самостоятельно, проговорив, представив идеи, программу, как работать. Вот, должен этот орган общественный. И в состав Совета волонтеров вошли такие известные э, николаевцы, э, которые с самого начала организовались и начали заниматься, помогать нашей 79 ке нашим морским пехотинцам, 19-му тербатальону. Это Кисель Валерий Владимирович, координатор Всеукраинского центра волонтеров в народный проект. Он стал руководителем совета волонтеров при администрации. Я надеюсь, что у него это получится и будет э, гораздо больше э, дополнительных рычагов для того, чтобы э, помогать, э, помогать сегодня по тем направлениям, которые они взяли на себя. Заместитель председателя совета, координатор направления армия, Доскач Максим Васильевич, координатор всеукраинского центра волонтеров народный проект, секретарь совета Полищук Татьяна Николаевна, представитель всеукраинского объединения Патриот, члены советов, координатор направления медицина, Снегура Лариса Анатольевна, представитель благотворительной организации, благотворительный фонд Крылья Феникса. Известные координатор направления социальная защита, это Ольга Ильинична Малярчук, председатель общественной организации объединения матерей и жен военнослужащих Аберих. У меня, кстати, вот по Ольге Малярчук очень... Ну, отзывчивый человек, и я познакомился с ней, будучи, э -э -э, нет, я уже был главой администрации, выходя из здания администрации увидел людей, которые э -э разговаривают, переживают, обсуждают. Я подошел к ним, и это были матеря, жены наших ребят 70, с 19-го батальона и частично с 79-ки. Я вот, когда начал разговаривать, она сразу вошла в диалог, представилась и рассказала о тех проблемах матерей, которые уже беспокоили. Это еще до волнений, когда люди к нам приходили и просили ротации своих бойцов. И вы знаете, это действительно человек, Человек, который сегодня отдает свое время для того, чтобы помочь нашим военным. Я своей стороны ну, готов таким людям также поддерживать. И, соответственно, все рады, они регламентированы. И Постановлением Кабинета министров и вот в этих рамках я буду делать все для того, чтобы этим людям помочь и потому что они очень много помогают нашему обществу и нашим военным. Владимир, давайте еще поговорим о тех людях, которые также не остаются в стороне от помощи как нашим военным, как семьям наших военных. Это николаевские перевозчики. Кто это за компании и что это за перевозчики, которые ну, действительно их вклад не оценим. Это Николаевские предприятия, руководители предприятий, собственники. Действительно, это те люди, которые уже более полугода осуществляют э, ротацию э, наших воинских частей, э, военных, зоны боевых действий. Они как э, привозят, так и увозят наших солдат. Вот. Причем это делают бескорыстно, э, поэтому они заслуживают уважения и водители, которые едут в зону боевых действий, и руководители предприятий, которые сегодня э, оказывают нам эту услугу. Причем, повторю, это услуга э, бесплатная, это услуга э, выражена со стороны вот, руководства э, предприятий. Поэтому, конечно же, мы вынуждены были их э, поощрить, поблагодарить. И, конечно же, э, совещание проходило в режиме рабочем, поэтому после того, как они были награждены, отмечены, мы проговорили... Э, планы на 2015 год потому что есть много вопросов транспортных которые связаны с транспортом нашей области сообщениями наших сел наших районов городов конечно всех беспокоит и тарифы сегодня цена на топливо постоянно растет но тем не менее это вы знаете я увидел в этих людях патриотизм и желание даже в тяжелое время оказывать поддержку по и работать, потому что сегодня мы понимаем, какое количество пассажиров постоянно нуждающихся в перевозке. Я э -э, озвучу эти предприятия, фамилии: это Гаджиев, Фазиль, э, директор э -э, предприятия Гаджиев, который сделал большое количество рейсов в зону боевых действий, вот, э -э, депутат областного совета. Он был отмечен. Также лакошка Юрий Петрович, директор предприятия Николаев Авто, Шаповалова Инга. Алексеевна, директор предприятия «Алан Техно». Также транспортные средства неоднократно выезжали в зону боевых действий, за что всем большое спасибо. И Буркун Валерий Васильевич, это директор «Орион Авто», предприятие, которое обслуживает сегодня много населенных пунктов в Николаевской области. Я надеюсь, что в будущем году мы будем с ними работать, будем их поддерживать, но и на совещании присутствовали другие представители этого бизнеса, которые также изъявили желание в будущем году помогать и подписывать договора, меморандумы социального партнерства. У нас есть инвалиды, у нас есть спортсмены, которым необходимо поддерживать и предоставлять транспорт для того, чтобы они могли посещать свои мероприятия, которые проводятся в течение года. Я думаю, что это хорошее достижение, и вот эта э, взаимосвязь с бизнесом и администрацией в таких социальных проектах я Дает буду поощр... поощрять и буду, конечно же, идти навстречу, чтобы это было все честно, чтобы это было адресно, а не колуарно. Вадим Иванович, мы не раз в наших эфирах говорили о проблемных предприятиях. У вас прошла встреча с инициативной группой государственного предприятия «Реконструкция», которая находится в Бринзенковатском районе. Какие проблемы были озвучены? Да, действительно, я долгое время не мог встретиться с инициативной группой бывших сотрудников предприятия, нынешних сотрудников предприятия, которые оказались в такой зависимости от бывших руководителей государственного предприятия реконструкции, которое принадлежит Академии, Аграрной Академии. И вы знаете, когда мне люди рассказывали о жизни, в селе Лепетиха а, о предприятии, на котором нет сегодня тракторов, нет комбайнов, есть только земля, которая не обрабатывается предприятием, а обрабатывается определенными людьми, которые зарабатывают на этом миллионы гривен, не платя налогов в местный бюджет, которые, зарабатывая, не дают развиваться непосредственно предприятию реконструкции, и соответственно за период, который могли уже давным-давно распаявать земли и предоставить собственность тем людям, которые проработали всю жизнь на предприятии, что в рамках законодательства Украины было масса вопросов и я увидел, что эти люди сегодня вот, они вынуждены об этом говорить, и по большому счету они обижены. Это сотни людей, которые не получили право собственности и которые претендуют на это. Поэтому мной... Будет поставлена задача, я уже имел разговор с президентом Академии наук о распаевании данных земель, причем я буду стараться, чтобы это прошло в ближайшее время, и буквально в 2015 году люди, которые имеют законное право на собственность поев, должны их получить и иметь это право собственности, несмотря ни на каких руководителей, которые там приходят ходят уходят это право э, каждого человека которое прописано в законодательстве и мной будут направлены обращения э, повторно на э, Президента Академии, на руководителя данного предприятия, ну и соответственно на, на, на наш Держкомзем. Я надеюсь, что мы это сделаем и более 10 тысяч гектаров земли будут распаеваны и переданы, переданы в собственность работникам, работникам данного предприятия, бывшим и тем, которые сейчас работают. Вы знаете, здесь что можно еще сказать по реконструкции. Такие, такие предприятия есть еще в области Это и в Арбузинском, нет, да. Да, в Арбузинском районе. Я буквально э, два месяца назад направлял обращение на э, наш Держкомзем, для того, чтобы ускорили процесс э, э, выдачи и легализации паев для э, также работников предприятия. Надеюсь, что это произойдет. Конечно, наука должна жить, это должно быть все в рамках допустимого, какая-то часть должна остаться для того, чтобы предприятие работало и занималось наукой, но в большей степени люди должны получить свои пои. Хотим продолжить с вами дальше. Мы уже с вами затронули вопрос о меморандумах социального партнерства. Какие планы, какие компании, какие меморандумы будут заключаться или уже заключены э, с какими компаниями. Ну, буквально на, на прошлой неделе у меня прошло две рабочие встречи. Это э, с Пепсика Украина, с Андорой нашей знаменитой и с компанией Lactalis Украина предприятия, которые Лакталис Николаев, предприятия, которые осуществляют свою деятельность в Николаевской области и которые уже отчитались о своей работе в рамках социального партнерства с районными администрациями, с нашими управлениями образования, медицины, социального захисту населения. И вот Локталис Николаев по Итогом 10 месяцев 2014 года направил благотворительности более чем на 1 миллион гривен, но направили свои продукции, которая уходила также в зону боевых действий нашим бойцам. Это в дома престарелых, в интернаты для детей. И поэтому есть такая договоренность, что мы буквально в будущем году будем заключать договора, меморандумы адресные для того, чтобы эта программа действовала и предприятия, которые сегодня работают в Николаевской области, которые успешные предприятия, готовы оказывать свою поддержку населению. И, соответственно, вот в Жертневом районе будет разработана программа с Сандорой, которая которая будет расписана на 4 года и программа будет направлена на систему очистки питьевой воды в школьных и дошкольных заведениях. Соответственно, это сотни тысяч миллионов гривен, но сегодня компании это очень важно и необходимо, чтобы люди знали не только по товарам, которые при обретают, которые производятся на предприятии, но и со стороны вот такого социальной поддержки населения того района, города, области, в котором они сотрудничают. Я считаю, что это необходимо делать и считаю, что это должно быть публично озвучено и адресно, ни в коем случае не под контролем государства, местных органов самоуправления, а непосредственно под контролем данных предприятий, которые будут и помогать и тратить на это свои средства. Это и ремонт дорог, это и освещение в селах, городах и много-многое другое. Поэтому действительно мы в 2015 году будем подписывать такие меморандумы, и это десятки меморандумов тех людей и предприятий, которые идут навстречу сегодня нашей общине, нашей области. Вот. большому сожалению, чего не могу сказать о коммунальных предприятиях нашей области. И я думаю, что у нас будет время об этом поговорить в следующей программе. Я очень да, хочу рассказать жителям области, какие есть коммунальные предприятия, какая рентабельность коммунальных предприятий и что необходимо делать для того, чтобы они действительно приносили пользу нашим жителям и нашему областному совету, а не просто отсиживались либо э, приносили убытки, а убытки идут за счет э, нас с вами, налогоплательщиков, поэтому это очень важно. Но я надеюсь, что если И у нас будет, будет немного, тем немного времени, эфира. я обязательно об этом расскажу. Спасибо. Конечно, Владимир Ильич, спасибо вам большое за эфир, спасибо, что вы ответили на все мои вопросы. Нашим телеглядачам я хочу еще раз нагадать, что гостем в нашей студии был глава обл. администрации воды моряков для вас працевала Луиза Еремина. На все доброе.